Друзья, вас витает канал МГК Украина. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Сьогодні в нашій програмі рубрики Громадські журналістські розслідування. Ми вам розкажемо дуже цікаву історію. Ви Сергія Шевченка вже знаєте, ви вже бачили, ми проводили по ньому кажуть, розслідування в свого часу допомогли йому зупинити там, про нього намагалися сфершувати кримінальну справу шляхом підкидання наркотичних засобів. Ну, хочу сказати про те, що Сергій він є підприємцем, він займається. Різною господарською діяльністю, в тому числі, якби свого часу там і мукою займався, він там робив там, певні справи. Ну, Останнім часом він займається обробкою деревини. І працівники правоохоронних органів, розуміючи те, що Сергій може як підприєм заробляти гроші, вирішили у нього їх вимагати і в кінці кінців сфальшували проти нього кримінальну справу. Ну, те, що я дивився і розбирався по документам, виходить, ситуація така, що Сергій значить, підібрав здовж траси е, Хмельницький Вінниця обрізну деревину, його зупинили працівники правоохоронних органів і сказали, що це, начебто не деревина, а якась там цінна порода дерев. Добре. Після цього, значить, вирішили проти нього порушити кримінальну справу, яку спочатку вкинув в один суд, там суд відмовився розглядати, потім перевели його в Дорожнянський суд. Суддя, значить, взяла саме відвід, коли дізналася, що у справу е, увійде адвокат Віктор Коловодця. І зараз ця справа попала до іншого судді. Ну, зараз нам Сергій розкаже стосовно того, що конкретно відбулося. і... на какой стадии сейчас его криминальная справа. Пане Сергею, расскажите, пожалуйста, как это стало, когда это выехало с этой дровиной вдоль трассы, где, как вас остановили работники правоохранительных органов, и что в конце концов они вам предъявили? Расскажите, пожалуйста. Я ехал по трассе с села и в сторону Свинницы, в сторону Хмельницкого. И ось вот знака между, как межует Винница-Хмельницкий, китайцы там делали дорогу. И вдоль всей дороги лежала ну, деревина напиленная. Просто дрова. обычные дрова. Там метровки где-то по метр сорок там разные были. Я остановился, набрал. Ну для дров вы набрали? Да, чисто для, ну, для дров они ну, валяются, там их загнули. Ну, я даже снял, потом поехал все это. У меня все заснято, все есть. Ну и поехал вдоль трассы километров через 14 пост с ГАИ. Меня на посту останавливают. Говорят, что везешь? Я говорю, дрова. Можете показать? Я открываю. Подъезжают еще какие-то там лесники поприезжали на Нивах. Потом спецгруппа какая-то приехала. Начали говорить, что это материал. Я ему говорю, это не материал, потому что, ну, какой же материал, ну, ветки там всякие, там их ну какой материал? Арестовали машину, поставили на, на штрафплощадку, ну, что-то там мутили, крутили, короче. И в конце концов возбудили уголовное. Возбудили дело. уголовное дело. По какой статье? Mm. Незаконная выруба, э, вырубка, выруб, выруб, да, выруб, вырубка леса. Незаконной. Ну, так для того, чтобы такую статью... Это надо пилку с собой... Да, у меня не было ни пилки, ничего. Это как вот меня взяли совсем, у меня не было ничего, ну, кроме дров. То есть для того, чтобы возбудить это уголовное дело, то есть должно быть инструмент, Конечно. которым нужно было бы пилить Ну, а чем я ее пилял? Они мне начали говорить, мы за тобой следили, мы слышали, как ты пилял, и я говорю, где я пилял? Они мне указали, что я педал в лесу. Но я хорошо этот ну, район этот знаю, аж за Майданом Вербельским. А я был в 16 километров вообще в другой стороне. Понимаете? Но если они все слышали эту пилку, ну, как я попилял, как я загрузил, то где пилка, где что, где, ну, где. То есть пилки никто не нашел. Ничего не нашли. Ну, потому они... что у вас ее не было. Не было, не опечатали машину, то там 100 человек было. Ну, то есть они вашу машину арестовали, поставили на травпащие. Конечно, все, поставили. А решение что... суда было по поводу ареста машины? Да, было, арестовали на... Короче, пока экспертизы там они будут, то самое дали месяц. Прошел месяц, я говорю, дайте машину. Они еще продлили на месяц. То есть мне никто не отдал. Прошел еще месяц, на третий месяц они ничего что-то не смогли довести, отдали мне машину под расписку. Ну и все. А и... что там с машиной, насколько я знаю, вы мне тогда рассказывали. Да, смотри, я пришел забирать машину, два сотрудника полиции, была со мной машина была полностью опечатана в этих пломбах. Я ее начал заводить, какой-то услышал стук в мотор. Я сам моторист, я все ну, делаю машины. Я уже ну, не понял. На все руки. Да, сказал сотрудник, сразу стоял полиции. Я говорю, подождите, я сейчас выйду. Не, я открыл крышку клапанов, потому что стук шел оттуда. Прям при нем их два стояло. Ну, я залез в машину, открыл этот сам, открыл крышку, присветил, увидел, что там какой-то предмет находится. Когда подождите, я пойду за телефоном. Пошел за телефоном, вышел с дело, взял телефон, ну и начал при них, присветил и, туда. Короче, камень, гранитный камень лежал под э, клапаном третьего цилиндра, по-моему, такой запиханный. Я говорю, что ж вы делаете? Они начали куда-то звонить, это самое, я при них это вытащил, все, все заснял, завел машину и уехал. Меня два месяца или три, ну вообще забыли за меня, никто никуда ничего не вызывал. Все. Вот меня вызывают на суд. Арестовывают опять машину. Опять что-то там мутили, крутили. Потом непонятно почему уже меня перекинули на, на Дорожнянский суд. Я так и не понял, говорю, почему. Они мне так и ничего не объяснили. И начинают меня там прессовать. Сережа, вот, такой так. вопрос к тебе. Скажи, пожалуйста, а вот когда они тебя, они с материалами делать вообще знакомили или нет? Ну, я ознакомился, да, сам. Потому что я без адвоката, ну, без никого был. Я хочу посмотреть, до чего они дойдут. Но. они меня постоянно щелят, постоянно... Думаю... Ну, тебя вот, знакомили по 290, да? Mm. Ну, ты не разбираешься в статье. Да, я не разбираюсь. Это статья, которая дает право на ознакомление с материалами дела. Ну, я так ознакомился, вы Ну, Но обвинительное заключение тебе вручал кто-то или нет? Ничего мне не вручал. Ничего не вручали. Ты даже не знал, что дело в суде находится, да? Все, бах, шарах и все и поехали. Ну и потом дело перевели в дорожнянский суд, Да, видно. потом взяли, эти прокур... потом сказали, вы а не потом против, что прокурор... когда ты сказал, что ты будешь, да. что у тебя будет адвокат Виктор Колманцев. Нет, тот... еще пока не говорил. Я пока еще ничего не говорил. Они говорят, вы не против, что мы вам поменяем э... прокуроров. Я говорю, менять и не против. Они поменяли прокуроров. Потом еще э, перенесли суд, я попросил, чтобы вызвали всех свитки, которые там были. Пришел, э, по-моему, какое это число было, пришел на суд, пришел один. Э, короче, прокуроры уже пришли обратно какие-то, поменялись уже опять литические прокуроры с вот такими папками, они мне насчитали 30 тысяч каких-то там непонятных. Ни не за что. Ни за что. Я говорю, а что это такое? Ну все. Я говорю, у меня есть клопотание, мне никто не дал, не выслушал ничего. Говорят, компьютер зависнет, я хотел показать, где я их взял. У меня ну, была съемка, все. На следующее заседание типа придешь. Кто будет адвокат? Я сказал, кто у меня был адвокат. Ну и все, все развалилось. Ты Дали с... мне другого судью. Ну, насколько я знаю, судья, который рассматривал ваше дело, он взял самоотвод, когда узнал, да. что у вас будет адвокат Виктор Кулов. Да, да. все, они повключали сразу задний ход, ну и все. И сидят теперь, он, я не знаю. А сейчас справу назначили уже с новым судьей. С, с, новым судьей, я не знаю, эту судью, да, какая-то там. А на какое число назначили? На 28. На 28. Вот этого месяца, да, сейчас. Января. Да, 28 января. Понятно. И, значит, как бы там та же самая статья осталась. Незаконно вырубка леса. Ну, <сас PlayStation> с чем я ее вырубал? Они пишут, что я воспользовался ручной лебедкой. Это что, я пилял ручной лебедкой, я так и не понял. Ну, запилку там ничего, я вроде пилка. То есть обвинение абсурдное да. по существу. Да. Вот скажите, пожалуйста, вот тогда вы как бы занимались э, у себя там, разводили кое-что на участке, когда да. хотели подбросить наркотики. Что вы, сейчас, что вы сейчас, чем вы занимаетесь как предприниматель? Ну, ну я, я сейчас открыл, по-моему, э, на... э, Ну, я помню, что вы тогда занимались, липоса... но вам немного не давали это делать. Не давали, да. Я сейчас сделал ремонт своими силами, запустил моторы, все там сделал. У меня весь, весь район мелет у меня. Ну, я надаю послуги населенные. У каждого есть свинка, там ехать, там коровка. И, ну, каждый мелит. я там один сейчас остался. Ни, больше никто не надает такие послуги. Ну и пилять я пока не могу, потому что мне ну, не дают просто. У меня пилорама стоит, свинки тоже есть. Ну, не дают мне короче. Вы так и занимаетесь, как и раньше фермерством? Немножко, Занимаюсь, так? ну, конечно, не так. Хотелось бы ну, более продуктивно. Да, да, ну не дают, я ну, боюсь, можно сказать. Что ты куда-то не туда пойдешь, ну, по пятам ходит и все. Друзья, вот вы видите, как бы человек предприниматель старается что-то сделать, что-то заработать, заплатить податки. Но у нас, как всегда, мы видим, правоохранительный орган только занимается тем, для того, чтобы ограбить человека, обобрать его. Сделать так, чтобы человек постоянно страдал и боялся чего-то. Чтобы к нему кто-то придет или наркотики подбросит, или еще какие-то вещи. И будет потом забирать вот имущество. То, что как бы, знаю. Сергей своим трудом как да. бы, заработал и сделал. Так получается, смотрите, где-то что-то там украли. Они все идут до меня, мол, это я, я говорю, смотрите, у меня судимость давно снята, у меня ни одного нема залета, у меня все чисто, все ровно, я, ко мне, ну, у меня все нормально, у меня люди знают с, с хорошей стороны. То отпечатки какие-то снимают, то постоянно меня тягают, я говорю, что, ну, я не, не этого нема, ни надзоров никаких нема. Ну, постоянно дергают меня, понимаете? Ну, друзья, я хочу сказать, что как бы, мы понимаем, за что это происходит. У Сергея практически в центре Литтичева находится земельный участок до двух гектаров, и он ну, занимается фермерством и другими, как говорится, делами. Машины, да, машины лучшую, да. ремонтирует, помол делает, значит, пилорама у человека есть. Но работать человеку не дают, потому что они каждый из тех, которые приходят, мы еще тогда поняли, главная цель это отобрать у Сережи землю и все его имущество. Ну, я думаю, что мы сможем победить в этом деле и помочь Сергею, как говорится, работать дальше в спокойной обстановке. Друзья, вы, я думаю, что и дальше будете строить наше расследование по справе Сергея. Ну, вот основным мы вас как бы ввели в курс дела. До встречи на канале МГК Украина, и мы будем дальше продолжать рассказывать вам про предпринимателя Сергея Шевченко. До встречи, друзья. Шановные друзья, если вам понравился видеосюжет та наш канал, не забудьте подписаться и поставить лайк.